Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Бадди, мы продолжаем проходить игру Dishonored. И это 9-й выпуск. Продолжаем проходить. Ну вот мы в 8-м выпуске убили лорда Регента, расправились с ними. Так, теперь идем туда. Слава императрице. Вот мне типа аплодируют. That's it. The Lord Regent's done. Farewell to Hiram Burrows, you scheming piece of shit. Now we can bend the law to pardon our past crimes, Corporal. We'll find Gao, the assassin the Lord Regent sent to butcher the Empress. Then you can have your revenge. We'll have to move fast to clean up this mess. The armed forces will do their job. Martin has control of the overseers, and you, Trevor, do whatever it is you do with partner. That's Lord Trevor Pendleton to you. Without me, you'll never command the nobility. They'll tear you apart like a fish. Sorry, Corvo. We're nervous. Your work is done, and ours begins. The coronation will be an impromptu affair. It still requires much preparation. Most of it we can handle, but there is the matter of security. Emily will be vulnerable to whoever killed her mother. I doubt history will repeat itself, but you must be sharp and wary tomorrow. He's right. Rest. Restore yourself. Raid Piero's wares. Restock your ammo and make yourself ready. Just in case. Ух ты. To Corvo, the man who served to change the course of history. To Emily Corvo, and the new dawn rising for Dunwall and the Empire. Так, куда идем? Короче, мы сейчас должны отдохнуть. Поспать. Ну что, идем туда? Поднимаемся. Чердак. Чё за херня? Samuel, you move like you've been drinking. Did the poison work its magic? Is he dead? Yet. It cost me a month's profit. Yes, sir. I believe Corvo. Все я понял. Just as you wanted. You've done a fine job. Remember, we need the body. If we come forward with the corpse of the man who murdered the Empress, we'll be greeted as heroes. Yes. Они меня травили, твари. We'll be the men who rescued Emily and brought down the Lord Regent and his assassin. You'll see to the body, won't you, Samuel? Yes, sir. Охереть. Why I keep sticking my neck out for you eludes me. But I only gave you half the poison, Corvo. They were watching me do it, but not close enough. Maybe you'll survive it. I can hardly blame them for turning on you, after all the people slaughtered in the name of this cause. Those are crimes of state. And maybe they figure it'd be too hard to control Emily with you around. Could be they're right on that score. I'll drop you in a boat, then I've got to ship out myself before they smother me in my sleep. That's the next thing. Makes the most sense. If you're lucky, you'll wake up and find your way out of this doomed city. If not, well, goodbye. Охереть. Вот так вот. Предали меня. Затопленный квартал. Да-да-да, я помню это. Да, я помню это место. Вот мы плывем. This is the one who was with the Empress when she died. Poison. Tivium stuff. Amateur work. Himmler. That's up to doubt. И чё?
О, ручка моя и татуировка. Вот мы их, короче, и будем убивать сейчас. Этих тварей. Кстати, их убивать труднее. Они ловкие. И вот мы поднимаемся куда-то. Да, помню я это. Visit his shrines. I visited those shrines too. And I know what it felt like to shove a blade into your empress. But I don't know you. Who you are, and who you fight for. You're a mystery. And I can't allow that. Ах, он тварь. Ты чё творишь, падла? Это гнида выкинула мое оружие. Так, что это? Опять типа сон? Понятно. Here you are at last, in a ruined and drowning world, held captive by the man who killed your empress, the assassin Daud. Your friends poisoned you and dumped your body in the river. Did they do it to protect themselves, so no one would ever know what they'd done? Or was it because they were a single move away from controlling an empire, and they knew you'd never let them manipulate Emily? Maybe none of these. Perhaps that's just the nature of man. Затопленный квартал. О, крысы. И где мы тут? Ух, какой. Да-да-да, я помню вот это вот место. Ну, сейчас, естественно, будем отсюда убираться. Кстати, у меня нет вообще ничего. Вообще ничего нету. Видите? Вот так вот. На. Так, что тут делать-то? Ой, я попробую вот так вот сейчас сделать. Точнее. Так. И вот так. И еще один раз. Я себя помню. Ну давайте я, короче, пока эту магию буду использовать. Самую офигенную. Ух ты, пока только это оружие. О, понеслась. Так, и нам теперь надо спускаться или подниматься. Сейчас посмотрим. Блин, мне вот это вот надо. Так, поднимаем.
поднимаемся. Ты видишь, какие они трудные вообще? С ними очень трудно сражаться. Ну хотя бы еда есть, которая восстанавливает нам жизни. Так, и что теперь? Ну да, вот мы здесь. Но, скорее всего, нам бы нужно было спускаться. Давайте-ка я сейчас спущусь, посмотрю, что там. Ну вот, мы уже здесь двоих убили. Так, спускаемся. О, еще одна колба, которая восстанавливает жизни. Вообще отлично. Так, здесь нет рыб, которые кусаются больно. Надеюсь, то, что нет. О, хлеб. А, нет, кирпич. Давайте сейчас будем рыбу глушить. Так, погодите, я что, сюда поднялся зря? Здесь ничего нету? Походу. А, нет, здесь все-таки рыбки кусаются. Так, короче, давайте поднимаемся. Зря спускался. Так, ну и чё? Чё, прям в воду прыгать? Да ладно. Так уж и быть. Что это? О, еда. Виноград какой-то. Эх, блин. Идите нахер. О, там мое снаряжение. Обязательно идем туда. Как я их ненавижу, блин, опять эти твари. Блин. Блин, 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 блин. Фу, блин. О, что-то я подобрал. Так. Быстро, быстро, быстро. О, бомжи. Здорово. Как дела? Давно не виделись, да? Опять они. Иди отсюда, иди домой. Иди домой. Фу, он блевать хочет. Блин! Все,
сейчас мне придется сделать вот так вот. Фу, блин. Иди нахер. Ну, придется. Охереть. Тут баба какая-то. О! Вот это хорошо. Сейчас я вон там еще полазю, посмотрю, что там есть. Вот покушаю, например. Что я сделал? Бывает. Ладно, давайте. За моими вещами. Да, вот. Это я только иду к моему снаряжению. Это вообще капец. Охереть. Опять эти бомжи. Ну еще хорошо то, что у них оружия нету. Ну вот и все. Монетки. Можно здесь еще покушать, полакомиться. А, вот, типа, вот уже нам сюда. Понятно. Как мне туда подняться, интересно. А, вот. Да. Нам сюда. Так. Так, а потом куда? Как подняться-то? Эй. Я вообще уже. А стойте, погодите-ка. А если вот так вот сделать? Здесь не работает. Здесь тоже не работает. А куда вставлять-то, я не понял. Ну, давай сюда я положу это. Давайте-ка я еще вон то место смотрю. Или не надо? Ладно, похер. И чё это? Да. А,
Понятно. Сейчас все будет. Так, где ты? Да, вот ты. Блин, не получилось сюда запрыгнуть, только я не знаю, вот как. Если нельзя использовать эту магию пока. А, блин. А, чё я туплю? Нельзя вот так вот сделать просто. Все, наконец. Вот рычаг. Эх, и нихера себе, их там сколько. Сколько крыс. Так, все, поднимаемся по лестнице. Срать, я хотел на руну или что-то другое. Офигеть. Поаккуратнее надо. Потому что опыт не дает ничего. Тут главное пройти и все. Поднимаемся. Вот тут надо. Опять они твари. If nothing else, we can cut him off at the market. He can't get through the rail station without the key. This one is the Ну как так? Надеюсь, я вот прям в этом моменте сохранился. Да ладно. Я прям не ожидал. Я здесь. Чуваки, я здесь. Где, блин, здесь мое снаряжение? Ох, и нифига себе, сколько здесь вещей. Еды много. Да, опять, короче, это. Только где мне взять эту херню? А, понятно. Нужно здесь просто быть внимательным. И все. Редактор.
видели. И вставляем. И вот так вот. Что там, что ли, прям? Опускаемся. И чё? А, туда прыгать. Понятно. Фу. Фу, блин, ненавижу их. Противные твари. Да, вот они здесь спят, блин. Чё, мне туда что ли идти? Смотрите, что они делают. Они блюют. На моё снаряжение, кстати. Прям встали. Давайте я возьму, короче. Чтобы сделать вот так вот. Что это за место такое, а? Ну что, вот. Наконец. Чё это за арбалет, не понял. Другой какой-то, кстати. Надо поискать. Так, ну что, можно подниматься. Открываем эти ворота. Так, давайте я возьму вот это вот тогда. Опять они. Короче, похер. Просто бежим и все. Заперто, блин. А, может быть, у него есть ключик? Блин. И как тогда мне туда попасть? Ничего я сделал. Не, ну что-то я вообще туплю в последнее время. Зачем я потратил все оставшиеся пули? Да, нам сейчас вот так вот. Теперь так. Эх, блин, не получилось. Ничего, сейчас получится. А, нифига. Вот так. А потом...
Вот так. Так, мне нужно покушать, кстати, чуть-чуть. Эх, блин. Сдохни, тварь. Здесь монет. Так, ну что, заходим? И вот мы здесь. К логову. Дауда какой-то там. О, гранаты. Это, кстати, хорошо. Так, ну где они эти твари-то? Чё не уходят? Ну, наконец. Эх, блин. Они что же стрелять умеют? Еще как. Так, мы должны его убить. Тот, кто кинул наше снаряжение. Наверное. Эй, я здесь. Чувак. Да ладно, заметил меня. Че он делал только что? Ну, наконец. А вот так вот не хочешь? Не знаю, использовать. Не, ну по-моему рано еще. Еще только половинка. Нася нахер. А, только патроны кончаются. Вау. Сзади, тварь. Со спины, урод. Так, ну чё, вот мы тут всех убили. Теперь нужно тут поискать вещи. Еда. Логово еще там находится. Блин, сколько идти туда еще? До этого логова, блин. Так, ну что, че, больше здесь ничего нету? Так, сейчас... Так вот. Ну, кажись, да, больше ничего нету. Идем дальше. Я бы хотел опробовать вот это вот. Какой-то другой арбалет, кстати.
без спальни все делаем. Опять к логову. Сколько идти туда еще? Я, блин, здесь много. Да блин. Достали меня они уже. Че, опять что ли использовался, не пойму. Ну наконец. Наконец. Болтики начинают появляться. Опять какой-то другой. Вот это другой. А вот этот вот тоже. Пофиг. Поаккуратнее нужно здесь быть. О, супер. Вот он сидит, прямо в голову надо. Сейчас. Ага, вот где. Все, ты сдох. Вот он. О, еще. Ништяк. Так, он что там находится? Ну, сейчас давайте-ка сюда зайдем. Ну где он находится? Скорее бы его убить нафиг. А, здесь нужен еще ключ Дануола иметь. О, супер. Ну, обязательно сюда приду. Когда возьму у него ключ, когда его убью. У него-то будет по-любому ключ. О, еще. Сколько уже можно не давать? Колбу эту. Так, кажись нам вон туда. Ну, для этого сначала нужно, конечно, подняться. Сейчас. Я быстренько поднимусь. И вон туда. Мастер. Вот он. Хватит мне пинать, тварь. Давай.
давайте я тоже вспоминаю, тоже тебе, наверное, понравится. О, еще одна колба. Сколько уже можно, а? Прямо в голову. Да блин, че ты уходишь? I know your footsteps, Corvo. See how you fare against my assassin. And now we fight the duel that no two others could fight against the ticking of the clock. I've waited for this. Let's see if the outsider will save your life or mine. Да как так? Что это такое было сейчас? Another slice out of time, Corvo. Он что, типа время остановил, кроме нас? Ну-ка, давайте-ка еще раз попробуем. Сколько уже можно? And now we fight the duel that no two others could fight against the ticking of the clock. I've waited for this. Let's see if the outsider will save your life or mine. Why are you fighting? Were the men who poisoned you left you to die? Are you dead, Empress? Go on, strike as if you mean it. You know I killed her. Fool! Сколько у него жизни, не пойму. You and I. We kill for others. Сколько с тобой сражаться можно, не пойму. С ним вообще долго. You've got to strike faster if you want my blood. This is who protected the Empress. Get harder. You're not fighting later. Look. You've got to strike faster if you want my blood. Hit harder. You're not fighting Lady Oil now. Иди сюда. Сюда подошел. This is who protected the Empress. Ты меня достал. Hit harder. Наконец. Целебный эликсир, эликсир Соколова. Нате нахер. Сколько здесь эликсиров, посмотрите. У них точнее. Еще один эликсир. Еще один. Так, опять требует ключик. А вот и ключ. Даут? А, я думал даун. Не открываешься, я чуть не понял. Ладно, насрать. I have one да, вот surprise он. For you. I asked for my life when I killed your empress and took her daughter. Something broke inside me. Now I see the design on the back of your hand. The mark of the outsider himself. And I remember all I've done. The years of waiting for the right moment to step forward from an alley and drive a knife between the ribs of some noble. All the money exchanging hands,
from one rich bastard or another. Killing for one of them one year, then being paid to kill him in return the next. I remember bending at the shrines, listening as the outsider whispered that I was going to change things, that I was somehow important. It felt good. It made me believe I was powerful. But what have I accomplished? More than you have, or much less. Now I want nothing but to leave this city and fade from the memory of those who reside here. I've had enough killing, so my life is in your hands. Make your choice. Короче, давайте все-таки я оставлю его в живых. Не будем его убивать. Просто идем и все. Choose mercy. Extraordinary. Вот я его, короче, пощадил. Так уж и быть. Пусть живет. Будем его верить насчет этого, то, что он ничего теперь не будет делать. Ну, потом посмотрим. Вот, он и к воротам. Так, чё, идём дальше? И ты чё, ещё не всё? Так, короче, я просто бегу и все. Ну, а перед ты место. Must be in a basement. There's no hospital, I told you. Просто делаем так и все. Ключик. Эх, блин, опять они. О, начинается. Хлебушка. Давайте сейчас я их убью. Some guy in the last shift was telling me the Lord Regent. Все, мне капец. Идите нахер. Короче, я сдохну. Так уж и быть, они меня уговорили. Много их там, кстати.
Давайте их убьем. Some guy in the last shift was telling me the Lord Regent himself was stuck like a pig on some assassin's blade. What is going on up there? Wait, who is this? Someone get over here! Так, надеюсь, то, что никто ничего не видел. Эх, блин. Да сколько же их там, я не пойму, а? Почему их тут всех вообще много? Не знаю, сражаться с ними. Не знаю, рискнуть здоровьем или нет. Фу. Наболевало здесь, блин. Эх, вы больные люди. Не знаю, подняться. Ну нахер толку-то. Хавчик. Ломается еще никак, смотрите. Что же мне делать. Не заметь меня, пожалуйста. Я тебя прошу. Ну, пожалуйста. Опа-на. У меня, кстати, в голову одна идейка пришла. Вот не знаю, убить их, не знаю, нет тут. Вот только как их убивать-то, не пойму. Их очень трудно убить. Тихо-тихо, я под водой. Ты меня не видишь. Блин. Тихо-тихо-тихо, никто ничего не видел. Вот, нам туда, походу. Ну, давайте сюда тогда.
Что ты делаешь? Так. Потом. Так. Вот, я должен сейчас вот туда попасть. Все. А что еще делать? Тогда. Рычаг. Точняк. Ты уйдешь? Уходит. Беги, дебил! Беги, тварь! Есть. Успел. Старые катакомбы Дунуола. Опять что ли? Это еще не все? Так, что-то мне сейчас еще глючит. Так, все, прошло. Это еще не конец главы, капец. Иди, тварь. Ну чё, вот они катакомбы. Сколько ещё можно это проходить, не понимаю. Короче, я пропущу. Так, вообще-то в таком, да? Вернуться в песню Яма. Фу, да ну нахер! Надо было так сразу сделать, что стрелял-то. Просто бежим и все. Здесь вообще кислорода нет. Эх, блин. Тогда надо побыстрее. Ну плыви, что ли. Так, все, опять плывем.
долго еще до этого ключа гребаного идти, не пойму. Nasty fat and sin, and carve a pretty song on your brow. There's my love. Are you ready to help get Slackjaw's bones? Annie has some birthday gifts for you. I've been saving them up in case you ever came back to me. Aren't you a gentleman helping Granny Rags with her stew? We'll eat well tonight, sweetheart. First thing, you'll have to put him to the knife. Don't want him crawling out of the pot now. What you doing? Listen, Amikogo. Don't help her. Don't let her kill me. You have you to gut have anything him first, dear. Corn, whiskey. I got a key to the sewerways. Так, а можно отказаться, блин? Kill him first, my love. Then we can remove the chair. Look around. There's a cameo for young girl. It's her. Destroy it with the dirt. Says in one of her books that she knows a way to get rid of her forever. I know the cameo don't look like her, but it's supposed to be her when she was young. That's where she gets her powers. Throw it into the furnace, burn the cameo, and you kill her. Короче, бежим. Секта какая-то. Ужас. And it's too late for you. You will die, and да I'll ну pour spells into your ribs. You're a fool to try to help him. A fool. And now you die. I'm too bad for you. Granny doesn't need rest. What will I write on your side? Я не пойму, что делать-то здесь. That you were a fool. You will die, and I'll carve spells into your ribs. It works best. Что это такое вообще? Достали уже. Давайте заново. Может быть, реально нужно было ей помочь? А то я ее убил. Типа она мне мстит. Не получается ничего. Сейчас попробуем еще раз. Сюда. You have to gut him first, dear. Ну чё, гнида? Whiskey. I got a key to the sewerways. What are you doing? Don't help her. She's out of her mind. I can reward you. What do you want? Money? Weapons? I'll kill you and cook you and eat your heart for breakfast.
Look around. There's a cameo of a young girl. It's her. Чё, опять же? Destroy it with the furnace. They do as I tell them, dear. Should I tell... А, уничтожить камень ветоши, да? А как уничтожить? Как взять? I won't go away. You can't... Да на, на! Да блин! Да это нереально. Их здесь очень много. Дохни, тварь. It works best if I boil you alive. Any chance? You're a fool to try to help him. A fool. Now you're going to die. You will die, and I'll carve spells. Ну все, кажись, убили ее. Давайте ее убьем. А вот и ключик. Так ей и надо. Wanna know something funny? Ну вот и все. Помогли. Так, сейчас сначала тут все смотрю. Это что такое? А, понятно. You find your way into such interesting places, Corvo. At the eye of the storm, raging between granny rags and this man who has lived his whole life with a cleaver in one hand and a bottle in the other. Crawling out of those flooded ruins, winding your way back to the pub where you last saw Emily. Where is she now? How does it feel now, knowing your allies betrayed you? Strange how there's always a little more innocence. Давайте пропустим. And Dao. Чё он болтает? Мне это не интересно. Чё, сюда прыгаем, что ли? Вау. Быстро, смотрите. Ну вот мы здесь. А где он сам, бандит, который здесь лежал?
опять за ним. Фу, блин. Давайте используем, чё? Чё, если не так просто так бегаю? Давай что-нибудь улучшим. Давайте это. Я что, бегаю быстрее, что ли? Блин, давай быстрей. Ну что это такое, а? Ты поднимаешься или нет, тварь? Капец. Что ты делаешь? Да иди, тварь. Да ладно. У меня уже 3 штуки осталось, капец. Ужас. Я столько колбы стратил вообще на эту херню. Наконец я выполнил задание «Затопленный квартал». Продолжаем. Так, ну что, дорогие друзья, на этом я закончу. 9-й выпуск прохождения игры Dishonored. Надеюсь, вам понравилось. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, вступайте в группу ВКонтакте, пишите какие-нибудь комментарии. Всем удачи, всем пока. В следующем выпуске будем продолжать.